Хорошо. А Записываешь видео? СОР, СОМ, Здесь у нас РОВ. <губерна> Зависаем здесь пацанами ценами Финикса. <губерна> а, Степан АК, первый класс. Бенни, стоим здесь в нашей студии, я, уже показывал в первой части от Death Road TV,

Эм, в этой студии мы записываем все наши хиты, которые э, на МТВ, знаете, все Которые везде, да, по всему миру слушают. Да. Короче, вот аппаратура. Это, короче, в эту студию мы инвестировали полмиллиона долларов. И, короче, и, поэтому и качество такое охуенное, без Продолжение следует. Сарю, АКА, блядь, СОР, Кипчензисам, сами меня, блядь, здесь, на севере, Дикий Север, РПСК, я, мой хомбой, первый класс, мой хомбой MC Flow мой хомбой Bunny Крик, мой хомбой, блядь, СОМ нахуй. Леди Гага у меня в гостиной с дома А, окей, это первый класс, АКА, я хочу трахнуть Бритни Спирс, я мне что сон тоже трахнул Бритни Спирс. Что я хотел сказать? А, не Кузя, ты что-то... Ты ролик что-то рассказывал насчет для Ваня послал кого-то. Я хотел сказать, знаешь, мне, мне твои рифмы, блядь, когда ты, я мне нахуй, блядь, по три часа в день нахуй втирал, похуй, знаешь, просто, мне важнее, мне важнее, знаешь, между человеком, знаешь, что я имею в виду, а твои рифмы, которые ты пиздишь у а Джакуза и Боба блядь, знаешь, это уже позор, Кузя, извини, знаешь, Давай. Ты, ты когда-нибудь слышал, что я списывал у кого-нибудь строчки? Нет. Поэтому я оригинал, ты фейк. Понимаешь? И, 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 поэтому... Костя помыли, Костя, Костя. мне кажется, ты охуеешь, сказал, что пиздец, пиздец ваня хуеет. Костя, я не знаю, мы познакомились друг с другом. И мне кажется, ты понял, что я серьезно. Ну, значит, вот, вот, вот ты сказал, ты сказал, что сам пиздит, что это неправда, что, что ты посылал Дэнки там из такой твоей биты. Костя, вот, блядь, вот смотри в мой глаз, нахуй, в мои глаза, да, и скажи, что это неправда, нахуй. Знаешь, просто я знаю это, нахуй, и я, нахуй, могу, нахуй, доказать это, что ты такой чувак, и что ты посылал всем биты, нахуй, и что ты звонил и читал свои рифмы, нахуй, понимаешь? Костя, если честно, ты просто фан, знаешь, ты просто фан, ты просто блядь зацепился за ветер рэпа, понимаешь, что я имею в виду, блядь? Вот с ман, после Костя. И если, если, ты скажешь, что ты выигрешь меня okay. нахуй, да, ты со мной нашем нарашнайц, и ты, и ты знаешь нахуй, и ты знаешь и ты знаешь нахуй, что блядь твоя жопа нахуй будет нахуй блядь плакать и рыдать нахуй, если он будет к ней, блять, приставать. Костя, вот если честно, знаешь... Знаешь, что меня в тебе бесит? Ты нахуй как ты блять, ты знаешь... Ты познакомился со мной нахуй, знаешь... Ты для меня лизал жопу. Ты через меня познакомился с СД... И ты до сих пор, блять, СД лежишь жопу нахуй. Ну просто СД нахуй такой чувак, он, блять... Ему не нравится, когда ему лижут жопу, блять, знаешь. Если ты лизешь ему жопу, мне кажется, он поносит, чтобы ты лизал нахуй, блять, отходы, блядь. Если честно, мое мнение, Костя, о тебе. Ты мне прислал два бита, я записал на них. Ну, ты никогда не слышал эти демки. Потому что проблема в том, что мне не нравятся такие люди, которые, бля, знаешь, которые делают две недели рэп и думают, они аминаем нахуй или еще кто-то. Знаешь, да это, кто это, это, это нереально просто наш знаешь, Костя, наш у тебя. Так что... Понимаешь, и твои рыжие волосы, это не зло, <связывая> что кашло, Просто, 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 еще, еще такая фишка, ты же с Артёмом встречался, и ты же, типа, с ним кентукс а охуел, а он не знал, что ты рыжий, блядь, <связывая> Хули, царь, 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 типа, твой брат, водной, блядь. Я даже не знаю, как тебя, блядь, зовут, нахуй, вообще. Кузя? Ты тоже Кузя, да? Я слушаю пизду, блядь. Кузя, обижает пизда. Мне просто, Костя, вот если реально, знаешь, знаешь, почему этот бизнес сейчас ты начал нахуй, знаешь? Потому что ты нахуй, блядь, знаешь, ты нахуй, бля, вмешивайся не туда, куда надо, знаешь. Просто если честно. Лучше было, ладно, то Знаешь, если ты свой хуй куда-то суешь, где попало, знаешь, ты подцепляешь болезнь. Понимаешь? Если какую-то болезнь подцепил, дымся когда ты свой хуй туда кинул. да, это болезнь можешь тебя убить. И из-за такой мелочи, потому что ты свой хуй туда кинул. Понимаешь? Это болезнь через свой через свой хуй нахуй, блядь. Все нахуй уничтожать. они Об один. Один только. Понимаешь? Об один. Сом. Скажи, что Сом, снимает, кстати. у нас нету бифа. Я слышал твой трек, да, знаешь. Если честно, знаешь, ты, твой голос, как у девчонки, но если ты читаешь, то твой голос, типа, ты, блядь, хуже ну, не знаешь, знаешь, три мужика, блядь, знаешь. Я хочу одно сказать. Костя, ты с мамой живешь, Просто не напрягайся так сильно, мне кажется, мама, у мамы спирки будет дохуя, если ты так будешь сильно улыбаться, блядь. Бля. Знаешь, ты если ты понимаешь, что я имею в виду, блядь. Костя, извини. Так и есть, знаешь... Когда я тебя просил, блядь, он а, записывать раз... против драгу нахуй. Суфат <реклама> записывал против драгу. <реклама> Когда я тебя просил он не записывать против Джинекса, ты записывал против Джинекса. И если ты думаешь, что, что, что типа ты сказал, чтобы я не записывал против тебя. Джинекс всегда на ваш плесе, блядь. А что он? Он так же он гуморофик. Дальше Костя, Костя, я тебя знаю, ты меня знаешь. Если ты сейчас начнешь, бля, знаешь, гнать на меня и говорить, типа, что ты генстер, бля, знаешь, или еще что-нибудь, или говорить, что я фейк, или еще что-нибудь, обсирать меня. Ты знаешь меня, Костя, бля, и ты знаешь, что если ты сюда приедешь, то у меня, что я буду... Да, ну как это, так, ванцы, да, джин, понимаешь, что я буду с тобой. Так что, и ты можешь приехать wow. со своим троном, ты можешь приехать со своим дисом, ты можешь приехать с плохого, я не знаю, вы можете всю свою шайку сюда привезти, блядь, и, знаете, эм, я хочу цитировать просто сектор Газма, знаешь, тот, кто с хуем к нам придет, тот от хуя и помрет. Это <laughs> да, красная песня. Красная песня, извини. Артем, э, Артем лучше знает. Так. Говорят, <свист> что <свист> ну, Костя, знаешь, чем я в тебе взбесила, бля, Знаешь, почему я тебя не, не переваривал, Костя? Знаешь, ты когда-то познакомился со мной, с Артемом, Знаешь, ты нам лизал так жопу, нахуй ты звонил каждый день, нахуй ты, блядь, мне свои. Я присылал, свои биты, блядь, знаешь. И сейчас, знаешь... В одно время, О, или он прошло чуть-чуть время, порядке, ты, ты через кого ты познакомился с СД, например? Вот, Костя, или если я я ты скажешь не через меня, <плот> нахуй, <плот> или <плот> не <плот> через Артема, <плот> или не <плот> через Шока, <плот> то <плот> ты знаешь, и сейчас, нахуй, я через жопу вижу СД, нахуй, и знаешь, почему? Потому что СД, нахуй, потому что у СД есть клип, например, потому что у СД есть лейбл, потому что СД продает пластинки, да? Костя, знаешь, что, да, я тебя построил. Костя, ты, ты помнишь нахуй, когда ты мне звонил и сказал, нахуй, что ну, ты начал заниматься боюсь. рэпом, когда ты, бля, услышал твою мать от меня и класса. Молодцы, девочки. Костя, если ты будешь Draw. говорить, что mm. это неправда, mm. знаешь, mm. Да mm. Mm. мне как-то похуй, знаешь, мне mm. похуй, да? Но mm. по да? mm. mm. ты знаешь mm. это, Ты знаешь это. Знаешь, Костя, проблема в том, я оригинал, да, мой мать. Меня нахуй. Я был нахуй пять лет перед тобой в игре нахуй, да? И я буду, нахуй, пять лет после тебя ещё выглядеть, нахуй. А ты продержишься еще пять недель, нахуй, и всё. После этого интервью один день, нахуй. Отвечаю, Костя. МС, Костя. Мазов. Я тоже начинаю. Блин, как... Сильный совет, Я вообще... Шок, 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 шок,

Mm -hmm. Передай Дысу, что его подругу чуть не ой Это стыдно Это уже пиздец. Это как будто я Костя, это как будто я туда на танке дай на твоем нахуй трех колесники. да я не знаю, Костя, ты знаешь нам, знаешь, что правда, знаешь, если ты будешь мазаться там, блядь, и гнать на меня, Костя, ты, если ты будешь гнать на меня, то ты пиздец, как будто ты гонишь на своего отца. Знаешь, это царь, да, я зажигал, я нахуй, знаешь, для меня это фейк. Знаешь, почему? Потому что, нахуй, ты, блядь, с одной жопы на другую прыгаешь. И ты, блядь, не только с жопы на жопу прыгаешь, ты языком прыгаешь с жопы на жопу. Понимаешь, я имею в виду? Так что, пизда твоей карьере, Костя, пизда твоей карьере. Сом мой чувак, нахуй, ты можешь держаться за всех рэперов, за Стима, знаешь, блядь, за Серегу, блядь, за всех, знаешь. Кроме СД, за я меня, меня, никого... за не никого... Кроме за СД, я никого раз. все равно не респектую, нахуй, но... и никогда я не запишу на но... хэстрек Так что... И... А, Костя, кстати, ты мне еще должен бабки, я за ДИС оплатил, ты можешь еще? За такси. ты помнишь? Кстати, я тебе конту дал нахуй пошли. А, подожди, пришли мне свой номер на MySpace, потому что у меня мобильник новый Просто Костя, знаешь, Костя, выше жопы не прыгай. Я своего муж взял, Рома, вообще крутить. Так что. Рома, Костя, блядь. Ты говоришь, Костя, что, Костя, знаешь, знаешь, что нахуй? Ты говоришь, ты гангстер или все твои пацаны гангстеры? Я больше гангстер нахуй, чем, блядь, Вся твоя шайка деревенская нахуй, блядь. И... Я, вы, я, скажи, я, больше гонится, чем учить вам. И вы приезжаете в клуб на тракторе, нахуй. Так что, блядь. За, на... Как дрон, блядь. Как дрон, дрон. Галошин, блядь. Ваш деревенский лёд, да, блядь, квадратный чек, когда стол такие, блядь. Я вам полезный, парни, да? На джиме. 444 бакса, блядь. Дай мутер, дай аша, это. Блядь никогда не перепрыгнешь эти ритмы, понял? Ты можешь 40, 444 раза в рот понял, блядь? Костя, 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 ты мне писал вчера. Ты знаешь, что ты мне написал, да? Костя, ты знаешь, что ты мне написал. Костя, ты знаешь, ты мне написал. Костя признайся, кто нахуй твой мент, кто доцент твой, блядь? Да? сделать мне ты это знаешь нахуй. Так что, Костя, у меня нету бифа нахуй, ни с нахуй, у меня нету ни бифа, ни с у меня никакого бифа с ними нету нахуй. Знаешь почему? Потому что нахуй ты сплетник нахуй. Знаешь почему ты сплетник? Потому что ты бич. И ты как, блядь, бич нахуй. И ты как бич нахуй, блядь, знаешь, блядь, ты ведешь себя, блядь. И что ты делаешь, это бич мусс, понимаешь? Если ты гангстер, блядь, реальный гангстер, нахуй, никогда, нахуй, не хвалится, нахуй, своими подвигами, да, понял, блядь? А ты знаешь почему? Потому что, нахуй, блядь, потому что, нахуй, блядь, нечем хвалиться, нахуй, понимаешь? Гангстер, нахуй, блядь, это что-то, блядь, знаешь, это лайфстайл, нахуй, это ничего, нахуй, чем ты хвалишься. Сделал дис против меня. Давай, раз, Слышишь, кофе. Знаешь, реально, да? Ты знаешь меня, я чувак честный, да? Я тебе скажу в лицо нахуй, да, господи, Ты говно. Делай против меня дыс нахуй, да? если я тебе отвечу нахуй, я тебе отвечаю. Твой синдикат нахуй, блядь, да? Он будет нахуй, блядь, в колхозе нахуй, где-то, блядь, в колхозе. Я лучше Убейте, нам туда лошадь одевать у Дрона, на хате. На тракторе сыковыть ездить, да? И вы приедете в путь на тракторе, блядь, а дрон. Все кричат, дрон, дрон, кто такой дрон, нахуй? Он один трек, один соло трек сделал. И то, блядь, он там все в галошах, блядь, в валенках, нахуй, на каком-то тракторе, блядь, по говну топчется. Что за хуя, ебать? Денис, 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 Кобрухти сну. Твои ботинки стоят 20 центов, я тебе отвечаю. Диша, да, Диша? А, а, и знаете, твоя, да, джин, свою упахнула, Ее давали больше нету, потому что бабушка ее, да, выплатили. И Давай я снимаю. Плаву, например, э Давай, Кощей, ну, дай ну, нахуй, блядь. Не позор Ротенбург, блядь. Короче, а позоришь короче, я тебя позорю. Да, я ну, тебя ну, позорю. Первый да. класс и СУМ из Касселя. На, на руках. Давай. Молодцы, Давай. давайте. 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 Что, да? Давай. Раз, два, три. Иди,